Одни люди любят читать книги, другие же нет. Может быть, тебе нравится читать об увлекательных приключениях, а может, ты любишь комиксы. Есть одна книга, в которой нет ни одного слова и ни одного рисунка. Наверное, ты думаешь, что это совершенно невозможно. Но я хочу помочь тебе прочитать эту книгу, и ты тогда узнаешь особую весть. Давай начнем читать ее. Иллюстрации помогут нам лучше понять содержание этой книги. Первая страница золотая. О чем может напоминать золото? Что приходит на ум, когда мы говорим о золоте? Это богатство, деньги, драгоценности. Золотая страничка напоминает нам об том, кто очень-очень богат. Он богаче всех. Это Бог. Он сотворил весь мир, и весь этот мир принадлежит Ему. Бог владеет землей, океанами и горами. Он позволяет людям считать, что это принадлежит им, но на самом деле владельцем всего является Бог. Золото также напоминает нам о царе. Обычно царь носит корону, которая является знаком того, что он правит всей страной. Однако самым великим и могущественным правителем является Бог. Он управляет везде, всем и всеми. Золото также может напоминать нам о Боге, самом могущественном царе. У Бога есть также особый дом, который называется небесами. Небеса – это реальное, прекрасное место. Библия говорит, что улицы на небесах подобны золоту. Это несказанная красота. Просто нет слов, чтобы описать небесный город. Еще золото может напоминать нам о святости Бога. Для того, чтобы золото сверкало, его очень долго очищают и переплавляют, и в нем нет примесей. И Бог, Он тоже отделен от всего плохого и нечистого. Он совершенно свят. Как велик Бог, перед которым благоговеют все. Я думаю, что ты тоже хочешь узнать о Его доме и о небесах. В Библии много рассказывается о небесах, в самой последней книге, в Откровении. И читаем мы там о том, чего там не будет. Там не будет ни солнца, ни луны. Небеса наполнены сиянием, которое называется Божья слава. Сияние Божьей славы намного ярче солнечного света. Слава Божья всегда присутствует на небесах, поэтому там никогда не бывает ночи. Никому не понадобится свеча, фонарик или светильник. Не нужно будет переживать, что тебя могут напугать в темноте. Небеса – это место радости. На земле очень многое, что нам приносит печаль, болезнь и смерть. Но на небесах не будет ни болезни, ни смерти. На небесах не будет ни одного греха. Темное сердце напоминает нам о всем плохом, что мы совершали, о наших грехах. Грех – это непослушание Богу. В Библии написано, что все согрешили и лишены славы Божьей. Все – это означает каждый, и ты, и я. Каждый человек является грешником. И всякий раз, когда ты делаешь то, что не угодно Богу, ты грешишь. И именно из-за греха ты не можешь быть в Доме Божьем. Библия рассказывает нам о том, что будет на небесах. Конечно, на небесах живет Бог. Но у Бога нет тела, поэтому у нас нет изображения Бога. Еще на небе будут ангелы. Ангелы – это особые существа, созданные Богом для того, чтобы они служили Ему. На небесах живет Господь Иисус.
Мы не знаем, как он выглядит, но когда Иисус приходил много лет назад на землю, он был настоящим человеком. Господь Иисус, Бог и человек. Иисус знал, что из-за греха никто не сможет попасть на небеса. Но Он так нас полюбил, что сошел на землю, чтобы вместо нас понести наказание за грех. Его пригвоздили ко кресту. Он умер за грешников, таких, как ты и я. Но в Библии написано, что Он явился для уничтожения греха Своею жертвою. Иисус победил грех. Он не остался мертвым. Божий Сын воскрес и возвратился на небеса. Тебе необходимо довериться Ему, чтобы Он приготовил тебя к жизни на небесах. Тебе нужно принять Иисуса как своего личного Господа и Спасителя. И тогда и ты будешь там, где и Он. Иисус сказал: «В доме Отца Моего обителей много. Я иду приготовить место вам». Ни один дом на земле не может быть таким же, как то место, которое приготовил сам Господь. Там намного прекраснее. На небесах есть книга. Она называется «Книга жизни Агнца». И там записаны именно тех, кто доверился Иисусу Христу. Если ты тоже хочешь изменить свою жизнь, расскажи об этом Иисусу. Скажи, что ты веришь, что Он умер, чтобы уничтожить твой грех. Доверься Ему, и Он приготовит тебя к небесам. Если ты сделаешь этот шаг, тогда ты можешь быть уверен, что твое имя тоже будет записано в этой книге. Это так прекрасно, что Бог любит таких людей, как мы, и хочет, чтобы мы разделили с Ним жизнь на небесах. И эта жизнь вечная, она никогда не закончится. Господь Иисус сейчас на небесах, а на земле Он провел лишь 33 года, прежде чем возвратиться. Господь Иисус взял своих учеников на гору и сказал им последние слова: «Идите по всему миру и проповедуйте Евангелие». Если ты знаешь, что Господь Иисус простил тебе твой грех, и ты имеешь вечную жизнь, Господь хочет, чтобы ты рассказал и другим эту добрую весть. Именно об этом сказал Божий Сын своим последователям. А потом Господь Иисус начал подниматься в небеса. Он поднялся выше и выше, выше облаков. А потом появились два ангела, и они сказали, что Иисус придет опять таким же образом. Библия говорит, что однажды Господь Иисус вернется и заберет на небеса тех, кто поверил в Него, как в Спасителя. Будешь ли и ты на небесах? Доверишься ли ты Господу Иисусу для того, чтобы иметь вечную жизнь?